Привет. Привет! Вы на канале Мини Маус. Сегодня мы открываем вот такой плакат. Это музыкальный коврик с рисованием. Угу. Здесь... А, Здесь мы можем изучать буквы, цифры, рисовать, рисовать водным мастером, мастером. Да, модным, э, водным маркером, модным, <свеч> мама сказала модным, <свеч> ну, модным, наверное. Так, песенки слушать, ну, и сенсорные кнопочки там. Ну, в общем, Настя, открывай. Мы да, сейчас посмотрим. Не Давай. Сейчас Настя она откле... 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 отклеит. Нам не получается? Поможешь? Конечно, я тебе помогу. Давай мне ножнички. Сейчас мы откроем его и достанем. Только я его достану. Так, а ну доставай. Вот он. Ух <с saturate> Давай посмотрим, какой там маркер. Мне сюда давай мы покажем, пока ты достанешь. Я покажу как раз маркер. Вот, держи. Угу. Так, вот такой у нас маркер. Сейчас мы его откроем и зальем сюда водичку. Вот, он как бы должен писать водичкой. Ой, странно. А почему он открывается не по часовой стрелке? То есть да. вот здесь вот нарисована стрелочка совсем в другую сторону. Ну ладно, это не важно. Ой, какой плакат! Только не достает до этого. Ничего, сейчас мы нальем сюда водички и мы покажем, что это у нас за плакат такой. Так, мы наливаем вот в этот маркер водички. Так, все налили. Сейчас мы закрутим его в обратную сторону. Так, все. А теперь мы сейчас покажем, какой плакат. А ну, доченька, давай сейчас покажем, какой плакат. Вот такой огромный плакат. Так, вот здесь он где-то включается. Так, включился? он? О, он уже включился. А можно я нажму? Под... Нет, вот так вот покажи. Я сейчас покажу плакат. Так, вот такой вот плакат. Вот он. Ух ты! Не успею посчитать. Что там у нас еще? Сейчас Настя нажмет на самолетик. Надо нажать. Нет, вот смотри. Вот здесь нажимаем вот да на такие полосочки. На, я же нажимаю на это. Я же на этот хотел. Пальчиком нажимай. Вертолет. Слушаем, как вертолет делает. Дальше. Вертолет. Насте понравился вертолет. Красивый стишок. Маклин, шофер. На дороге светофор. Так, на Красным Настя... он мигает, значит, надо нам стоять. А. Если желтый, подождать. А зеленый подмигнет, можем ехать мы вперед. Дальше что у нас? Трамвай. Нажимай трамвай на трамвай. По по одному маршруту. Ему ни на одну минуту. Так, что у нас дальше есть? Поезд. А став... Можно дом, окна есть и дверь в нем. Только негде поиграть. Можно сесть или стоять. Да, дальше поезд у нас. Чуть-во весь дух. Слышно только чух-чух-чух. Раз, два, три, четыре, пять. Не успею посчитать. Что у нас еще есть? Такси. На автобус опоздали. Выручит такси всегда. До вез без труда. Так, скелет. дальше. Давай еще да, немножечко на себя потяни. Теперь у нас есть еще вот такой мотоцикл. мотоцикл. Нажимаем. Мотоцикл -дверк. -дверк и и это не просто так. Троллейбус. Да. Ух, как и едет! Жизнь. Людей. Усатый. По городу мы погуляли с тобой. Грузина строительная. Да, домой. Так, а здесь у нас пианино. Нет. Так, включай настеночка. Нет, не там ты включаешь. А ну подожди. Так, нет, там не там это включается. Сейчас мы найдем. Вот, да, вот здесь, наверное. Желтый. Какой цвет? А ну. Желтый. Дальше. Голубой. Белый. Черный. Фиолетовый. Фиолетовый. Синий. Желтый. желтый. А теперь давай по-английски. Я буду нажимать, а ты будешь говорить. Греда. Настя, ну, на, одну включи. Туда. Так. Гред. Ух, песня какая. Оранж, yellow, green, Кофорт. Так, а сейчас мы попробуем фломастером писать. Сейчас я покажу как, а ты будешь потом доченька писать. Значит, смотри, здесь у нас вот такое, то такое поле. Я буду писать, а ты будешь говорить, какая это цифра? Один. Один, кто? Что это? Треугольник. Гольник. Два. Два. Круг. Круг. Правильно. Значит, три. Это? Тре... Треугольник. Нет, вот треугольник, а это квадрат. Квадрат. Да. Четыре. Четыре. Это прямоугольник. Правильно. Теперь что мы можем? В общем, вот так он рисует. Мы, можно на... я нарисую, да, сейчас, а ну, попробую что-нибудь нарисовать. Цветочек можно рисовать. То есть мы рисуем фломастером с водой. А -а -а. Да, да. Да. И и у нас поле разделено на 4 вот таких вот части. То есть это желтая, это синяя часть, это красная. А это, кажется, зеленая. А ну, Настя, попробуй. Я Какой это цвет? Зеленый. Это зеленый. То есть, если мы рисуем на этом квадратике, Получится у нас получается зеленый травка. цвет. Зеленая травка. Да. Если мы на этом поле рисуем, получается желтая. На синем Солнышко. получается синяя и красная. На красном получается... Красная. Красная. И что самое интересное, через минуту или три я точно еще не знаю, это все изображение высыхает и вообще ничего не видно, оно как стирается это изображение. То есть, если мы видим, вот уже получается ноль, он уже почти исчез. Вот через какое-то время вот здесь вообще не будет ничего. И вот вот это стекает. Правильно. И пока Настя рисует, Плюс. да, пока Плюс. Настя рисует, мы хот... я бы хотела у нее спросить, на какой цвет мы стоим? На светофоре. На крас. Внимание, это какой цвет светофора? Желтый. Желтый. А идем на какой мы? На зеленый. Правильно, на зеленый. Давайте играть. А, это как пианино играет. А ну подтяни к себе. Да. Чуть -чуть. Вот, это, вот я покажу сейчас. Вот так вот на пианино. А можно я поиграю? Можно. Вот такой мы интересный купили плакат. И вот он уже практически, вот там, где я писала, он уже высыхает. То есть мы уже заново можем на том месте опять рисовать. То есть мы хотим, если желтым что-то нарисовать, мы рисуем э, на желтом квадратике. На зеленом будет все зеленое, на розовом розовое, на синем синее. Ромочка нам подсказывает. Као, коровка, да, Рома? Так. У тебя есть еще там водичка в фломастере? Есть. Есть еще, да. А ну давай мы попробуем сейчас. А ну дай, дай, доченька. Сейчас мы попробуем нарисовать. Что ж мы попробуем нарисовать? Ну, давай нарисуем мы вот такие уши. Вот такое ухо получается. Вот такой круглый. Кого же я рисую, Настя? Зайчика. Зайчика рисую. Ты да. уже знаешь, да, Настя? Да, что потому я рисую? что у него уши такие длинные. Вот такие вот глазки у зайчика. Вот, мы рисуем ему глазки. Вот такие мы ему бровки нарисуем. Получается, сейчас Мама. я дорисую, а ты сама уже потом будешь рисовать, да? А ты попробуй отгадать, что я буду рисовать? А потом я буду отгадывать, да. Так. Получается, вот мы нарисовали ручки ему. И вот такие мы ему нарисовали ножки. Это крош! Правильно, со смешариков. Вот такого я нарисовала вот зайчика. Это крош со смешариков. Теперь Настена что-то рисует. И он, конечно же, там, наверное, через минутку все высохнет. А может даже чуть больше. Что же Настя рисует? А ты давай, давай. Машину какую-то рисует Настя. Да. Давай, давай. А ну нажми на, на музыку, а ну, доченька. Вот на ту кнопочку, вон она, где музыка. Ага.

И теперь Настя будет изучать транспорт. Изучать правила дорожного движения. Рисовать будет на этом плакате. А потом оно будет раз и высыхать. Как волшебство какое-то, да. да, Настя? Рисуем, рисуем, а оно раз и высохло. А вот, доченька, смотри, дай мне, пожалуйста, фломастер, я сейчас покажу. Вот здесь циферки. Значит, надо нам стоять. Если желтый, А зеленый? Воды, нет. Нет. Воды мало, селилась. да? Да не вода есть. Три. А что тогда она вот, вообще не видно? Здесь что-то да плохо пишет. Я даже не знаю, почему здесь плохо, хуже пишет. Так, шесть, Рока. семь, восемь. Девять. И десять. Десять. Вот циферки Даже я написала, но раз. почему я не пойму, они так сильно... А ну я попробую. А ну, подожди, может тут... Здесь хорошо пишет. Один, два, три, четыре. А почему здесь так, плохо, так не очень хорошо? Не пойму, я не пойму. А может наводить вот так надо, да? Смотри, может, вот так вот как-то навести. А можно я попробую? На, попробуй. Ну, в общем, вот такой вот плакат красивый. И Настенька будет рисовать. А сгадай, а кого я сейчас рисую? Ну, какого-то человечка Нет. нарисовала. Принцессу. Нет. Ну и кто это, ну скажи мне? Мини-маус! Мини-маус такой! Ну все! На этом у нас все! Пока-пока! Подписывайся на канал Мини-маус! Пока! Пока!